Друзья и коллеги, приветствую вас на практикуме, на котором мы будем с вами учиться управлять нашими эмоциональными переживаниями. И сегодня я хочу с вами поговорить о наших чувствах и о наших эмоциях. Каждый день мы испытываем самые разные эмоциональные состояния. Мы можем радоваться, а можем печалиться, можем испытывать презрение или отвращение к кому-то или к чему-то. Можем удивляться, а можем испытывать страх. Каждый день мы испытываем множество самых разнообразных чувств и эмоций. Какие-то из них положительные, какие-то из них, возможно, нейтральные, а какие-то из них те, что принято называть в нашем обществе негативными или же отрицательными. И как раз эти отрицательные эмоции, как правило, приносят нам некий дискомфорт, а порой даже причиняют душевную боль. И что мы начинаем с ними делать? Как правило, начинаем активно бороться через активное подавление. Другими словами, мы просто начинаем их заглушать. Но такая стратегия, к сожалению, оказывается неэффективной. Почему? Об этом и пойдет речь дальше. Те, кто со мной работает в терапии или учится на моих курсах, знают, как я люблю метафоры. И сейчас я вам хочу предложить посмотреть на свои чувства и эмоции через метафору. Представьте, что у вас и у каждого человека в этом мире есть внутренний мир в виде квартирки. И ваше тело – это стены этой квартирки, а все, что вы чувствуете, все, что вы переживаете, находится внутри этой квартирки. У каждого это своя квартирка, у кого-то маленькая, уютная, у кого-то большая и просторная, и у каждого в этой квартирке есть множество комнат с табличками: радость, печаль, счастье, гнев, страх, нежность, отчаяние, любовь, возбуждение, отвержение, злость. И когда мы рождаемся, все дверки в эти комнаты открыты. Но так уж вышло, что в нашем обществе не принято выражать свои чувства и эмоции открыто. Ведь мы с самого детства слышим: не кричи, не злись, не плачь, не смейся громко, не грусти, не груби. Это все неприлично, не принято в нашем обществе. Одним словом, не показывай свои чувства, не показывай свои эмоции, не выражай свои чувства и свои эмоции открыто. И что же происходит в нашем внутреннем мире, в нашей квартирке? На каждую из этих дверок, за которыми живут эмоции, вешаются замочки, а ключики просто теряются. И все это приводит к одному, к запрету чувствовать. И вот мы взрослеем, закрытых дверок становится все больше и больше, и вот мы уже, будучи взрослым человеком, к примеру, смотрим какой-то фильм и видим в нем какую-то трогательную сцену, которая задевает нас как-то эмоционально. И те эмоции, которые были задеты, начинают ломиться из-за закрытых дверок. Но так как ключики потеряны, мы начинаем сдерживать свои эмоции, мы активно пытаемся не плакать, а порой и вовсе отстраниться. И в 99% случаев, если у вас нет ключика, то
вы выбираете отстраниться. Это легче, это проще. Почему? Почему же мы не пытаемся найти потерянный ключик и выпустить эти эмоции? Да потому что нам стыдно. Нам стыдно показать свои слезы, свои переживания окружающим. А вдруг кто-то увидит? Вдруг кто-то подумает, что я слабый? А может быть, он просто расстроится из-за моих эмоций. И мы снова и снова сдерживаем себя и не предпринимаем никаких попыток отыскать потерянные ключики. Мы снова и снова подавляем свои эмоции и чувства. И так мы можем жить лишь до определенного момента. Как говорил еще Зигмунд Фрейд, к несчастью, подавленные эмоции не умирают. Их заставили просто замолчать, закрыли и забили большими гвоздями в комнатах. Ну, это, конечно, уже не Фрейд сказал. И они не умирают, а продолжают накапливаться и влиять на нас изнутри. Из-за того, что эмоции не выходят наружу, не проживаются, они просто продолжают накапливаться в своих комнатах. И наступает момент, когда в этих комнатах просто перестает хватать места. Они начинают выламывать дверки. И что происходит с нами? Нам становится невозможным просто сдерживать свои эмоции, невозможным сдерживать свои чувства. То есть когда их становится уже настолько много, что они своей силой сносят дверь, за которой живут. И когда это происходит, мы начинаем испытывать стыд, вину. Мы испытываем стыд и вину за то, что не в состоянии сдержаться, не в состоянии просто справиться с ними, не в состоянии не кричать на своих детей, не в состоянии не ругаться со своими близкими и родными. Ни для кого уже не секрет, что наше тело реагирует на такое подавление чувств, на такое сдерживание чувств. Тело наше начинает реагировать психосоматическими проблемами. Почему так происходит, что наши чувства и эмоции напрямую влияют на нас? Напрямую влияют на наше тело и, конечно же, на наше качество жизни. Да все потому, что мы связаны. Наши чувства, наше тело – это единая, целостная, говоря метафорой, квартирка. И чем меньше в этой квартирке открытых дверей в комнаты, тем меньше гармонии, уюта, спокойствия во всей квартирке. Но так как стены нашей квартирки, то есть тело, несет защитную функцию, то когда оно начинает уже понимать, что так уже жить невозможно, и начинает говорить с нами через язык тела. И этот язык – это психосоматическая реакция. Таким образом может запуститься паническая атака или начать болеть спина, или еще что-то, какая-то аллергия. И для человека, который любит себя, который любит свое тело, любит свой внутренний мир, любит свою квартирку, холит и лелеет ее, это будет сигнал к действию, сигнал к тому, что пора найти ключики, пора уже навести порядок в своей квартирке. Как же быть, что же делать? Возможно, что сегодня, 15 марта 2022 года, для кого-то станет поворотным событием в его жизни. И я рада быть к этому событию причастной. И я открываю двери в свой внутренний мир и приглашаю вас начинать развивать не только ваш умственный интеллект, но и эмоциональный. И если вам откликается мой подход, то я приглашаю вас пройти этот практикум с особым вниманием.
И начнем мы с вами с выстраивания новой нейронной связи. Это связь между вашим телом и вашими эмоциями. И первый шаг, который нужно сделать, это необходимо понять и осознать, что запретить себе чувствовать невозможно. И также невозможно запретить не чувствовать. Наши разные чувства и эмоции, переживания – это совершенно нормально. Это нормально и естественно. Мы рождаемся с ними. Это все наше. И теперь у кого это получилось, вы можете сейчас найти в своей квартирке ключики от закрытых дверей в комнаты, где живут чувства и эмоции. И сейчас все эти ключики вы можете повесить на один очень красивый брелок. У каждого из вас он будет свой, особенный. У кого-то золотой, у кого-то, возможно, красный, а у кого-то цветной. Представьте его, ощутите его размер, форму, вес. Закройте глаза и ощутите его в своих руках. И теперь, у кого это получилось, у вас появился доступ ко всем комнаткам. И теперь только вы решаете, когда, во сколько и где вам нужно будет открыть ту или иную дверку. И у кого получилось, то можете переходить к следующему шагу. А теперь пришло время учиться быстро подбирать ключики от комнат в нужный момент. И весь этот практикум, он нацелен на это. Этот практикум является практическим мини-курсом. Этот курс для тех людей, которые хотят обрести эмоциональную полноту, эмоциональную стабильность, для тех, кто хочет наконец-таки научиться управлять своими эмоциями, научиться управлять своим состоянием, научиться управлять своими чувствами. Это полностью практический курс. Он состоит из 10 уроков, и в эти уроки вложены все необходимые задачи, все необходимые практики и методический материал, чтобы каждый из вас научился эффективно управлять своими эмоциями, управлять своей жизнью, управлять своими чувствами, чтобы каждый из вас, кто придет в этот практикум, научился проживать свои чувства и эмоции. Проживать, а не подавлять. И не застревать в них. Этот практикум для тех, кто не хочет быть просто затоплен своими эмоциями. Мы будем говорить про контракт, про внутреннюю опору. Мы будем говорить об осознанности, об эмоциональных переживаниях, о различных состояниях. Это абсолютно практический курс. И, конечно же, мы будем с вами работать уже с какими-то подавленными вашими эмоциями и чувствами. Мы будем говорить о механизмах управления собой. Мы будем говорить о стабилизации себя, о том, как приводить себя в ресурсное состояние. Мы будем говорить о сложных чувствах, о позитивных, о нейтральных и вообще, есть ли различия между позитивными и негативными чувствами, и что в это вкладывается. Вы удивитесь, насколько много информации про чувства и эмоции, которые вы еще не знаете. И, безусловно, вы научитесь лучше понимать себя, свои эмоции, свои чувства, конечно же, свои желания. 10 дней практики, лекций, заданий, упражнений, медитаций. К каждому уроку у вас будет задание. Задание это практическое, потому что этот мини-курс – это курс проработки. Будет много-много полезного, а главное – эффективного.
И мы начинаем сегодня. Как я уже говорила, что этот курс не предполагался быть бесплатным, но в силу той обстановки, в которой сейчас мы все живем, этот курс будет бесплатным абсолютно для всех желающих. Следует проговорить некие организационные моменты. Всем, кто уже прошел регистрацию на сайте, открыли доступ к практическому мини-курсу. Если же у кого-то еще доступ не открыт или есть какие-то сложности со входом в личный кабинет, пожалуйста, напишите мне в личном сообщении. Каждый день в 20:30 в вашем личном кабинете будет появляться видеоурок с материалом и практическим домашним заданием. После того, как вы отправите выполненное задание, вам открывается доступ к следующему уроку. Доступ ко всему мини-курсу будет открыт у вас до 1 мая. И в силу того, что вас много, я не в состоянии давать обратную связь каждому. И если же среди вас есть те, кому нужна моя обратная связь в виде каких-то доп. Материалов, дополнительных вопросов, или же нужен контроль за тем, насколько правильно вы все делаете, то вы можете приобрести пакет этой услуги за 3000 рублей. Я возьму только первых 25 человек. По оплате пишите также мне в личные сообщения. А сегодня у нас с вами первое домашнее задание. Нужно завести рабочую тетрадь. И первое, что нужно сделать, выписать в нее все эмоции и чувства, которые вы когда-либо испытывали. Затем взять красный маркер и обвести те эмоции, которые живут у вас за закрытыми дверями, то есть те, которые вы подавляете. Отправить выполненное задание в вашем личном кабинете и ждать завтрашний урок со следующим материалом. Всем хорошего вечера и до